Я бы не говорил бы о первом тайме, я бы говорил бы в целостности по игре. Почему? Потому что мы практически 25 минут играли десятером, и команда билась и демонстрировала хороший футбол. Могли пропустить еще, но могли и забить. Гармаш только имел два стопроцентных момента. Поэтому игра была хорошая, я уверен, что она понравилась болельщикам. Естественно, нам всем неприятно, что мы проиграли. Хотелось, чтобы Киевская «Динамо» выиграла и сохранила какую-то интригу на продолжение за чемпионство. Но ну, мы должны стойко это переносить, мы должны строить команду. У нас есть цели и задачи. Построить боеспособную, хорошую команду. С наших молодых украинских футболистов. И если получится в это трансферное окно усилить те позиции, которые будут считать нужным усилить рыбу. Опять-таки Беседин, его забитый мяч и его активная игра тоже является неким поводом для оптимизма, если все-таки продолжать эту тему. Но оптимизм должен всегда быть. Почему? Потому что если не верить в хорошее будущее, нечего этим заниматься. Сегодня проиграли, завтра выиграем. Это футбол. Но на сегодняшний день у нас есть костяк, которые Ребята хотят играть в этой команде и будут играть в этой команде. И я надеюсь, что наступит момент, когда мы будем побеждать в таких классиках. Поэтому... Я не посыпал бы голову пеплом, не успокоил бы наших болельщиков, которые сегодня, спасибо им, поддерживали команду с первой до последней минуты. Я ж не обсуждаю судейство там и прочее. А провокации и со стороны соперника опять-таки это то, тот компонент, над которым нужно работать в киевского Динамо, дабы как бы было больше футбола во втором тайме. Смотрите, провокация это следствие того, что они нагнетают до начала матча. Это их стиль, это их манера игры, это их культура, это их поведение. Они э, привыкли так себя вести и э, мы к этому абсолютно нормально относимся и все понимаем, для чего они это все делают. И для... Почему? Потому что для них Киевская Динамо это как красная тряпка, знаете. Но на сегодняшний день ребята, еще раз хочу сказать, молодцы, они доказали, что они могут играть. Естественно, не все выдерживают это напряжение. Вот я считаю, Мараеш не должен был так поступать. В любом случае, непозволительно распускать руки. Но это футбол, спорт, эмоции. Ну что можно сказать? Все хотят выиграть. Сегодня шатер был сильнее, завтра окажемся мы сильнее. Последний вопрос. Динамо на сколько процентов изменится после зимы? Мне сложно говорить, на сколько процентов изменится Динамо. Изменится, наверное, естественно. Мы переговорим с Ребром, мы еще с ним не говорили на эту тему. И нам надо усиливать какие-то позиции. Если удастся усилить их легионерами, будет хорошо. А если не удастся, то мы будем играть теми игроками и молодыми, которые у нас есть в команде. Желаем удачи нам всем. Спасибо, Спасибо вам большое.